Почти до стука. До стука. Почти до стука. Ну что, поехали. Нет, когда я говорю стоп или что-то подобное, или хватит, то все. Иди нахуй. Я закрываю глаза. Пока. Пока, если я улечу в космос, вы виноваты. Я нет. Да, стука. Идите нафиг. Стоп. Стук. Не было стука, не затянулось. 1 миллиметр оставалось. Стоп. Все. Я не выдержу. Настя, Давайте кого-то еще. я к тебе уже приехала. У меня психика не выдержит. И сегодня не только Пока, Настя. подписывайтесь на канал Настя Грей, и там мало подписчиков, ну ладно, пока. Ой, ребята, снимайте меня. Сейчас я буду кататься до стука. Настя снова с вами. До стука? Ну не до стука, конечно же. До стука кататься. Раз. Отойди. Ну и фончик. Эпу. Все. До стука, почти. До стука. Стук, идите нахрен! Нет, чуть-чуть! Ну все.